На Дніпропетровщині на водній частині новомосковського загальновійськового полігону пройшли вперше за 14 років наймасштабніші в Україні тактичні військові навчання перспектива 2012 з наведення плавного залізничного моста і форсування водної перешкоди залізничним транспортом та бойовою технікою. До них залучено 194-й понтонно-мостовий загін Державної спеціальної служби транспорту України Міністерства інфраструктури України, підрозділи 25, окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, зенітно-ракетні підрозділи 6-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України та вертольоти армійської авіації. За ходом навчань спостерігали віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури України Борис Колєсніков, міністр оборони України Дмитро Саламатін, губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. Очень ценно то, что мы отработали сегодня погрузки над платформой железнодорожные. Поэтому чем больше будет таких учений, тем лучше для вооруженных сил Украины. Таких учений будет много. Мы максимально сейчас интенсифицируем учебную работу, боевую работу в войсках. И проводим такие учения, которые раньше не проводили. Поэтому таких учений будет много, и мы очень признательны. Министерству инфраструктуры за то, что нам удалось отработать взаимодействие, это очень ценно для нас. В гражданских целях, в случае чрезвычайного положения, конечно. Но вы как понимаете, что и на том, и на том берегу должна быть как минимум железная дорога. Иначе к чему мы его, так сказать, развернем? Поэтому, конечно, в, когда условия наводнения в западной Украине он может быть развернут за двое суток, и мы можем остановить. Э железнодорожное движение в гражданских целях. Мы должны раз в два года проводить такие учения. Почему не использовался 14 лет, мне тяжело сказать. Очевидно, прежнее руководство нашей страны не считало, что нужно проводить учения. Вы, Дмитрий Альбертович, сказал про авиацию, наши летчики забыли, как летать на какой-то период. Потом подводная лодка «Запорожье». Она, я понимаю, что подводные военно-морские силы, это с одной лодкой не справишься. Ну, как учебная база и как традиции. Получается, у нас 20 лет отслужили моряки, подводники, ни разу не выйдя в море. Поэтому это вопрос уже... Ну, и надо быть объективным, экономика страны стала сильнее, значит, мы больше должны тратить на обороноспособность армии, и армия Украина должна гордиться. Тем более, не так далек переход, я думаю, президент об этом уже говорил, на полностью профессиональную армию. Поэтому профессионалы должны, по идее, получить самую качественную технику, чтобы они гордились своей страной, чтобы они защищали свою.